Non, juste les nouveaux, oui. Всем Les надо nouveaux знать. добавляли. Oui. Новички, да. Ну, у каждого свое понятие о новичках, видимо, да. Ok, неважно, неважно. C'est joli, hein? C'est joli le большой, hein? Красивый фон, да, все. Alors, qu'est-ce que je voudrais partager avec vous aujourd'hui? Vous savez, dernièrement, je parlais avec une équipe de nouveaux et je leur commentais pourquoi faire du network marketing? Quels sont les avantages du network marketing? Et moi-même, ça m'a motivé de revoir un peu tous ces thèmes-là. На самом деле, о чем я хотела с вами сегодня поговорить? Недавно я разговаривала с командой новичков сетевого маркетинга. Я объясняла им просто плюсы, зачем работать в этой сфере, что тебе это дает и так далее. И на самом деле это было так интересно вспомнить самые основные базы и основы, и я решила подготовить некую презентацию. OK? Alors, je vais commencer ma conférence avec ça. Vous savez, Я начну конференцию именно с этого. quand on est networker, quand on travaille dans l'industrie de network marketing, de temps en temps, c'est bien de se renouveler et de repenser ce qu'on est en train de faire. Вы знаете, когда вы работаете в сетевом маркетинге, иногда лучше время от времени просто смотреть на то, что ты уже прошел, что ты уже сделал, обновлять свои знания и понимать, где ты находишься. Et puis en même temps, j'ai remarqué que souvent les nouveaux, ils sont là, mais dans leur tête, ils sont pas là vraiment. И я заметила, что новичков может быть очень много, но мысленно они не совсем здесь, они не очень понимают, о чем идет речь. OK? Dans le sens où, vous savez, dans notre métier, il y a des gens qui démarrent pour tout un tas de raisons, mais souvent, la raison, c'est faire de l'argent ou bien c'est parce que le produit les a attirés. Чаще всего люди начинают работать в этой сфере, потому что у них одна цель – заработать денег, или же вторая определенная причина, потому что им нравится просто продукция. OK? Et c'est des bonnes raisons. Ну, это хорошая цель, хорошие мотивы, да, для того, чтобы работать в этом. Néanmoins, quand les gens restent, parce qu'il y a des gens qui restent pas, il y a des gens qui font que passer dans le network marketing, mais quand ils restent, ils découvrent tout un ensemble des choses. Но, тем не менее, люди, которые остаются, я говорю о тех, которые остаются, потому что очень много людей проходят через сетевой маркетинг и бросают его, но вот как раз-таки те, кто остаются, они в итоге могут узнать для себя целый комплекс плюсов, которые представляет им эта профессия. Vous savez, quand j'ai commencé le network marketing, ma seule motivation, ma priorité, c'était gagner plus d'argent. То есть вы знаете мою историю, да, когда я начинала работать в сетевом маркетинге, моя единственная мотивация, мой единственный приоритет был просто заработать больше денег. Mais en même temps, j'avais faim de plein de choses, pas seulement l'argent. Pour moi, l'argent, c'était un moyen d'être plus libre dans ma vie, d'avoir un style de vie, une qualité de vie plus haute que celle que j'avais auparavant. Конечно, средства были недостаточны, это было одной из самых первых причин, но в том числе я был очень жаден до новых знаний, до новых впечатлений. Я жаждала эту свободу, в том числе финансовую, чтобы изменить свой стиль жизни, чтобы изменить качество жизни, потому что то, которое было, не совсем соответствовало моим мечтам. Я qu'on vous en... Ok. Ouais, désolé, j'avais un problème à régler. Извиняюсь, у меня Alors, проблема техническая возникла. une des choses que beaucoup de gens découvrent après avoir démarré dans le network marketing, c'est que c'est un vrai métier. На самом деле люди, которые остаются в нашей профессии, они в итоге открывают для себя, что это настоящее ремесло. Это профессия. C'est une profession, c'est-à-dire on peut en vivre on peut en vivre pleinement. Это на самом деле профессия, которую можно проживать на полную катушку, по полной. Et cette profession peut te donner beaucoup de choses. И эта профессия может дать тебе много всего. Alors, mon thème, c'est pas la profession, mon thème, c'est pourquoi s'investir en network marketing. Итак, сегодняшняя моя тема моей конференции – зачем вкладываться в сетевой маркетинг? Alors ça, c'est très bien pour les nouveaux. Ce sont des choses que les gens doivent
connaître, savoir le plus vite possible. Это очень важный момент для новичков особенно, потому что люди должны понимать, что их ждет и чем они будут заниматься. Bien sûr, pour Flora et pour plusieurs leaders qui sont dans cette conférence, ce sera juste une révision, mais ils le savent déjà. C'est pour ça qu'ils sont là encore aujourd'hui. Да, то есть для Флоры и для всех остальных лидеров, которые здесь сегодня присутствуют, это просто повторение пройденного материала, но тем не менее для новичков это будет полезно. Mais j'ai 12 ou 13 points concernant ce sujet-là. Но у меня где-то примерно 12-13 пунктов, которые касаются этой темы. Pourquoi investir son temps dans le network marketing? Зачем вкладывать свое время в сетевой маркетинг? Alors, le premier point, c'est que le network marketing, c'est une fantastique école de vie. Итак, первый момент, первый пункт, это заключается в том, что сетевой маркетинг – это настоящая истинная школа жизни. Hein, pour un endroit pour réussir sa vie. Это то место, где вы можете преуспеть в вашей жизни. Non pas dans la vie, d'accord? Не просто в жизни абстрактно, а именно в вашей жизни. Qu'est-ce que je veux dire par là? Vous savez, il y a beaucoup de gens qui étudient, qui vont à l'université, qui écoutent leurs parents, qui essayent de faire en sorte d'avoir une bonne position dans la vie, une bonne position dans la société. Вы же знаете, есть очень много людей, которые учатся в университете, которые следуют советам своих родителей, которые получают образование, потому что они хотят получить определенную роль, заработать определенную роль в своей жизни, в социуме, чего-то добиться. Et ils se retrouvent dans parfois, quand ils réussissent, entre parenthèses, quand ils réussissent ce pour lesquels ils ont étudié, ils se retrouvent dans une bonne position, hein, directeur de banque, médecin, enfin des positions qui sont reconnues par la société. И, скажем так, когда им это удается, в кавычках, да, удается, они в итоге достигают тех целей, которые были поставлены ими заранее, да, до этого, до всего обучения, до всего, что они прошли. Они становятся там директором банка, либо врачом, то есть они занимают те позиции, которые широко ценятся, очень ценятся во всем обществе. Ok, est-ce qu'ils sont heureux? Вопрос в том, счастливы ли они? Parfois oui, parfois non. Иногда да, иногда нет. J'ai rencontré des milliers de gens dans ma carrière. Je peux vous dire que les gens dans des belles positions qui ont, entre parenthèses, réussi dans la vie, n'ont pas réussi leur vie. Я встречала за свою карьеру тысячи, я не обманываю, на самом деле говорю, тысячи людей, которые заняли вот эти позиции социально одобряемые, да, которые преуспели в жизни глазами других, но которые не преуспели в их собственной жизни. Je vais vous dire une chose. Я хочу вам сказать один момент. J'ai jamais rencontré un top leader dans le network marketing qui n'était pas heureux. Я ни разу в своей жизни не встретил топ-лидера в сетевом маркетинге, который был бы несчастлив. Ok? Vous comprenez ce que je veux dire? Parce qu'il avait réussi sa vie. Потому что он преуспел в своей жизни, у него его жизнь удалась, а не чья-то другая. Et ça, c'est un des premiers grands avantages que j'ai compris dans l'industrie, dans le métier de networker. И это один из самых главных пунктов, одно из самых главных преимуществ, которые я понял для себя, работая в сетевом маркетинге. Parce que ce métier, il fournit à la fois une pratique de terrain et la théorie. Потому что эта профессия, да, это занятие, оно предоставляет вам не только теорию, но и практику сразу на месте. Tout le long de l'année. В течение целого года, в течение всего года. Ok? J'ai vu, vous savez, des milliers et des milliers de gens ont quitté mon réseau. Вы знаете, что тысячи и тысячи людей покинули нашу сеть. Ok, ça fait partie de la carrière d'un networker. Vous avez beaucoup de gens qui démarrent, beaucoup de gens qui partent. Это является частью любой сети, да, есть люди, которые приходят, остаются, есть люди, которые уходят, это нормально, это процесс. Mais j'ai des amis, j'ai des gens qui étaient pendant certaines périodes dans mon réseau et qui aujourd'hui sont toujours pleins de gratitude et de reconnaissance par rapport à ce qu'ils ont appris dans ce métier. И я на самом деле знаю огромное количество людей, которые были в моей сети, и которые до сих пор испытывают и выражают огромную благодарность за то, чему они научились в этой сети. Vous comprenez? Parce que c'est l'école de network marketing, c'est la plus belle école de vie. Voilà. Потому что на самом деле это школа сетевого маркетинга, это настоящая школа жизни, вот так. Le deuxième point, Второй пункт. c'est un fabuleux système d'aide.
Это та известная, знаменитая система помощи. Vous savez, la structure, sponsor, upline, tous ces gens qui sont quelque part, qui s'investissent dans votre vie et dont l'objectif, c'est votre succès. Вы знаете, да, всю эту систему, структуру, аплайн, вышестоящие лидеры, которые вкладывают свое время в вас, да, чтобы вы добились своего успеха. Ce système génial parce que plus vous avez du succès, plus ils ont du succès. Это потрясающая, вообще гениальная система, потому что чем больше у вас успеха, тем больше у них успеха. C'est un système qu'on retrouve nulle part ailleurs. И такой системы больше нет нигде. Vous comprenez? Vous Вы pouvez avoir понимаете? des professeurs à l'université qui aiment leurs étudiants et qui vont faire le maximum pour que ces étudiants réussissent. Это то же самое, да, когда преподаватель в университете делает все Это не то же возможное. самое. Non, réécris en fait la phrase, окей. Ok, В ok. университете преподаватели, да, вкладывают все в своих студентов, чтобы они добились успеха, правильно? Ok. Ils veulent voir leurs étudiants réussir, mais que les étudiants réussissent ou non, ça ne change pas leur carrière à eux. Потому что они, конечно, вкладывают в своих студентов, они хотят, чтобы они добились успеха, но в итоге студенты добиваются успеха или нет, на карьере преподавателя это не сказывается никаким образом. Okay. Par contre, ici, vous êtes vraiment en contact quotidien ou régulier avec des gens qui font le maximum pour que vous receviez le maximum d'aide pour réussir. И здесь же, в противовес тому примеру, который только что привел, да, люди вкладывают в вас, потому что они заинтересованы в ваших успехах, потому что ваши успехи олицетворяют их успех. Это Et взаимосвязанные vous-même, вещи. et vous-même, vous investissez votre temps dans les gens. Investir dans le capital humain, c'est le meilleur investissement que vous puissiez faire dans votre vie. Вы, в свою очередь, вы тоже вкладываете свое время, свои силы в человеческий капитал, и, как показывает практика, это самое лучшее вложение, которое вы можете вообще, в принципе, осуществить в своей жизни. D'accord? Et ça, c'est les fondations du système d'aide. И вот это является базой, этим является базой самой системы помощи. Personnellement, ça m'a touché quand j'ai démarré dans cette industrie parce que pendant toutes les années auparavant, j'ai jamais reçu une aide comme ça. Потому что меня, на самом деле, когда я только начинала свои первые шаги в сетевом маркетинге, меня это очень тронуло, потому что до этого я никогда не получал помощи в таком объеме. Quand j'avais mon entreprise, Когда у меня была моя компания, mes employés, мои сотрудники, мои работники, ok, il n'y a personne qui me donnait des conseils. никто Personne. не давал мне советов. Je peux vous dire que souvent le week-end à la maison, le week-end dans mon bureau, je réfléchissais, j'avais des questions d'entrepreneurs et il n'y a que moi qui pouvais y répondre parce que personne ne pouvait me conseiller. И вот тогда, когда я работала по выходным дома, я постоянно мучилась этими вопросами, у меня было миллион вопросов, и никто на эти вопросы не мог ответить, кроме меня, потому что я был предпринимателем, и все зависело от меня. Ok, ni mes parents, ni les amis, personne. Ни мои родители, ни мои друзья, никто не мог мне посоветовать ничего. Ni les employés, Ни сотрудники, естественно. mon banquier, mon comptable, il n'y a personne qui pouvait me conseiller. Ни бухгалтер, ни банкир, ну никто не давал мне никаких советов. Ok? Et dans le network marketing, vous êtes en relation avec ce système d'aide. И здесь, в сетевом маркетинге, вы являетесь частью этой системы взаимопомощи. Troisième point, Третий пункт. le style de vie. Стиль жизни. D'accord? Avant même de gagner de l'argent dans ce business, Еще до того, как мы зарабатываем деньги в этом бизнесе, vous changez votre mode de vie. вы меняете ваш стиль жизни, ваше отношение к жизни. D'accord? Tous les gens qui font du network marketing pour gagner de l'argent, à un moment donné, ils se limitent. В определенный момент все люди, которые приходят в сетевой маркетинг только для того, чтобы заработать деньги, они себя ограничивают, они сталкиваются с ограничениями. D'accord? Ici, j'aime bien dire, on est dans une plateforme où chacun, à son rythme, va travailler sur lui-même et pour lui-même. Здесь я люблю говорить, что мы здесь находимся на платформе, на определенной площадке, где каждый работает в своем темпе, работает на себя и для себя. D'accord? Il y a ceux qui sont dans le network marketing et ceux qui sont dehors. Есть те люди, которые находятся внутри сетевого маркетинга, есть все те, которые в него не входят, которые находятся вне него.
Et c'est vraiment deux mondes différents. И это на самом деле два разных мира. D'accord? C'est deux états d'esprit différents. Это два разных ментальных состояния. Et vraiment, ce que j'appelle le style de vie, c'est le fait de construire ta propre légende personnelle. Что я называю, подразумеваю под этим стилем жизни? Я подразумеваю под этим создание твоей собственной личной легенды. D'accord? Donc, c'est vraiment une manière d'être au quotidien, travailler sur soi-même et ça devient un mode de vie où on doit gérer sa liberté. Это тот стиль жизни, который вы выбираете для себя, который для вас приемлем. Вы работаете на себя, и в итоге вы выбираете то, что хотите для себя. Это ваша личная жизнь. Et ça m'amène au quatrième point, la liberté. И это приводит нас к четвертому пункту. Это, естественно, свобода. Alors, la liberté, vous connaissez Итак, de свобода. l'éléphant, l'histoire de l'éléphant qui reste attaché avec à un tout petit pieu. Вы знаете, да, это может быть историю, эту легенду, что C'est pas une слон, légende, c'est l'histoire, c'est connu, c'est tous les jours comme ça. идею, да, такую историю, что слон был привязан к цепи, к определенному колышку, которая тоже была связана с колышком, да, с этим. D'accord? Bon, l'éléphant, il est très très fort et s'il le veut, s'il change ses croyances, parce que lui, il pense qu'il ne peut pas se détacher, mais il a suffisamment de force pour partir. Слон же очень сильный, да, и он, получается, он может выдернуть эту цепь с этим колышком, чтобы освободиться. Ok? Eh bien, en network marketing, je vois souvent des gens qui sont comme cet éléphant. И в сетевом маркетинге я часто вижу людей, которые вот находятся в таком же положении, как этот слон. Ok? Ils s'attachent au même endroit. Они привязываются к одному месту. Et je ne parle pas que dans un mode géographique, je parle aussi dans un mode mental. Я не говорю только о географическом каком-то месте, да, я говорю именно о сознании человека. Ok? Parce que ici, on dit toujours, tu peux travailler avec qui tu veux, Потому что здесь мы всегда говорим, что ты можешь работать с кем ты хочешь, quand tu veux, où tu veux. когда ты хочешь, где ты хочешь. Ok? Je vous donne un exemple. Des fois, il y a des gens qui ont un problème avec quelqu'un. Я вам приведу пример, да, есть люди, у которых проблема с кем-то возникает. Cette personne, il est dans mon équipe, il est comme ci, il est comme ça. Вот у меня человек в моей команде, вот он такой, вот он сякой. Il est négatif, il me donne pas. Ok, j'ai beaucoup de problèmes avec lui. В общем, он негативно настроен, такой, и, ну, в общем, у меня много проблем с ним возникает. Moi, souvent, je demande, je dis, ça fait longtemps que c'est comme ça? И я часто спрашиваю, а давно такое происходит? Oh oui, ça fait tellement longtemps que je me rappelle plus combien de temps. Да, люди говорят, ну, человек говорит, да, это началось так давно, что я даже не помню, когда именно это началось. Alors je dis, ça te plaît, ça te convient cette situation? И я спрашиваю, тебе что, нравится эта ситуация, тебе подходит работать в таких условиях? Elle me dit non, bien sûr, ça me convient pas. Qu'est-ce que je peux faire? И человек говорит, ну, конечно, мне не нравится, конечно, мне не подходит, что же я могу сделать? Qu'est-ce que je peux faire pour changer cette personne? Что я могу сделать, чтобы изменить этого человека? Ma réponse est, mais pourquoi est-ce que tu cherches à souffrir? И мой вопрос следующий, да, почему ты выбираешь страдания? Почему ты стараешься страдать? Ok? Il y a 7 milliards de personnes sur la planète. На планете 7 миллиардов человек. Pourquoi est-ce que tu es focalisé sur celle-là? Почему ты сконцентрировался, привязался к этому человеку? Tu aimes souffrir? Тебе нравится страдать? Vous comprenez ce que je veux dire? Понимаете, о чем я говорю? Je ne sais pas si tu vas arriver à traduire ça, Yulia, mais nous, ça fait des années qu'on dit qu'une poule, au bout de 21 jours, elle se rend compte si elle est en train de couver un œuf ou une poignée en laiton de porte. Merci pour ça. У нас говорят во Франции, в общем, что курица на 21 день, она в итоге понимает, снесет она яйцо, либо, в общем, ее там, то, чем она занимается, в общем, у нее не случится в итоге. Ok? Et toi, tu restes à couver pendant des mois et des mois et des mois la poignée de porte qui fera jamais un aigle.
И вы понимаете, да, то есть если ты постоянно находишься долго-долго время в конфронтации с этим человеком, ты ничего не меняешь вот в этой ситуации, и ситуация тоже не поменяется. D'accord? Donc ça c'est être s'attacher soi-même, comme l'éléphant. Вот это называется быть привязанным, привязать себя, как вот этот вышеупомянутый слон. Ok, jeunesse à 150 pays ouverts. 150. Jeunesse открыта в 150 странах мира. Ok, dans chaque pays, il y a, je sais pas combien de centaines et de centaines de villes, Я des не знаю, в milliers de каждом villes. городе сколько сотен тысяч городов. Rien qu'en Russie, rien que sur la Russie, il y a il y a des milliers et des milliers de villes et villages. В одной России только там тысячи городов и деревень. Ok? Et je sais pas, 30 grandes villes. Ну, D'accord? допустим, 30 больших городов. Ok. Pourquoi tu t'attaches à ta ville? Почему ты привязываешься к твоему одному городу? Tu veux voyager, tu veux prendre l'air. Ты хочешь проветриться, ты хочешь путешествовать, Tu as le métier qui te permet de le faire. у тебя есть профессия, которая позволяет тебе это сделать. Ok? Vous savez combien il y a de gens qui croient faire du network marketing et qui s'attachent à un bureau où ils vont quotidiennement? Вы знаете, вы не представляете себе, сколько людей считают, что они работают в сетевом маркетинге и привязываются к одному офису, своему работают там изо дня в день. Pour moi, ça, c'est mon cauchemar. Для меня это кошмар настоящий. Ok? J'ai été pendant des années dans un bureau, dans mon bureau d'entreprise. Когда у меня была компания, я днями и ночами просто жил в этом офисе. La dernière chose que je veux faire en network marketing, c'est d'avoir l'endroit où je suis obligé de me rendre. Последняя вообще мечта, скажем так, в кавычках, да, которую бы я хотела иметь в сетевом маркетинге, это чтобы у меня был офис, куда мне нужно каждый день приходить. Ok? Mon bureau, c'est les grands hôtels, c'est les 4 et les 5 étoiles. Мои офисы — это отели 4- и 5-звездочные. Et j'en ai des centaines de milliers. И у меня их сотни тысяч Ok? Partout dans le monde. по всему миру. C'est public, je peux me rendre là, je peux faire mes rendez-vous là, et c'est ma première liberté de networker. Они открытые, они доступны, и это моя первая свобода, которую мне дает сетевой маркетинг. Ok? Maintenant les frontières, elles sont reculées, reculées, reculées. En plus, il n'y a plus de frontières. Maintenant, grâce à Internet, vous pouvez communiquer avec des gens partout dans le monde. Est-ce que vous pouvez me donner le nom d'une seule ville dans le monde où il n'y a pas de gens qui parlent russe? Сейчас границ не существует. Благодаря интернету вы можете, в принципе, общаться со всем миром, со всей планетой. Вы можете сказать мне назвать хоть один город в мире, где не говорят по-русски? Est-ce que vous connaissez au moins une ville où il n'y a pas une seule personne qui parle russe? Вот хоть один город можете мне назвать, где нет ни одного человека, который не говорил бы по-русски? Non, vous ne savez pas. Нет, вы не знаете этого. Mais je crois qu'on est tous d'accord que dans chaque ville du monde ou dans chaque grande ville du monde, vous pouvez trouver des gens qui parlent russe. On est d'accord avec ça? Ну, я надеюсь, что вы со мной согласитесь, да, что в любом более или менее большом городе всего мира можно найти хотя бы парочку людей, которые говорят по-русски. Сейчас это возможно. Согласна или нет? Hein? Конечно. So, donc, voilà, c'est à votre disposition. Vous avez la plus grande liberté. Ne vous enfermez pas autour de votre piquet. Вот она ваша свобода. Не ограничивайте ее, привязываясь к этому вашему колышку, который вас держит. OK? Cinquième point. 5-й пункт. Oui, dans ce métier, il y a des revenus absolument illimités. Да, в этой профессии на самом деле можно получать безграничный доход. OK. Il y a quelques années en arrière, je me rappelle, même Flora, on était déjà ensemble. On avait tous entendu parler qu'il y avait un networker dans une autre compagnie qui avait gagné 1 million de dollars dans un mois. Несколько лет назад, вот Флора не даст мне соврать, да, мы уже работали в то время вместе, ходила история правдивая о том, что один человек, который работал в другой компании в сетевом маркетинге, заработал $1 миллион комиссионных за месяц. C'était la première fois qu'on entendait parler de ça. Это был в первый раз вообще такой прецедент, о котором говорили все. Attends, je mets muet tous. Voilà, muet tous. Tac, tac, tac. Julia?
Active ton micro. Yulia, Oui, c'est vas-y. mieux maintenant, merci. Oui, oui, Ok, oui. super. Alors, bien sûr que cette nouvelle, ça avait fait tout le tour de la profession. И эта новость облетела абсолютно всех, кто был связан с этой профессией. Ok, toutes les compagnies du monde, tous les leaders du monde ont utilisé cette information en disant que avec ce métier, il y a quelqu'un qui a pu gagner $1 million par mois. Да, и, конечно, все лидеры, все сотрудники всех компаний во всем мире говорили вообще везде, на всех углах, что вот, пожалуйста, вот вам доказательство, что в нашей профессии можно заработать $1 миллион за месяц. Ok. Aujourd'hui, c'est quelque chose qui arrive tous les mois, et И pas сейчас, seulement une seule personne, mais plusieurs leaders. и сейчас это ситуация, которая повторяется из месяца в месяц, и это далеко не один человек, который может добиться этих результатов, это нормально. Ok, c'est pas normal, ça reste quand même encore quelque chose qui reste exceptionnel. C'est le Graal, c'est le grand rêve de tout networker dans le monde. Естественно, это остается огромной мечтой всех людей, которые работают в сетевом маркетинге по всему миру. Ok, mais on sait que c'est possible. Но теперь мы все знаем, что это возможно. Ok, alors bien sûr, c'est très très haut niveau. Il y a beaucoup de gens qui sont pas capables de s'imaginer qu'un jour ils gagneront ça eux-mêmes. Это, конечно, очень высокий уровень, и на самом деле не так много людей может даже представить себе, что они могут его достичь, что они смогут заработать однажды такую сумму. Mais s'il y a des gens qui gagnent $1 million par mois, ça veut dire que il y a des centaines et des centaines de milliers de gens qui ont des commissions à 5 ou voire 6 chiffres. Yulia, Алло, Yulia, алло, ton Internet, il est en train de алло. lâcher là. Ah, Eric, je nous entends. Ah oui. Eric, est-ce que vous pouvez répéter? Je n'ai pas entendu parce que c'est la connexion qui n'était pas bonne. Ton Internet, il est en train de perdre la qualité là. Qu'est-ce qui se passe? Tu m'entends? Je ne sais pas en fait. Vous pouvez répéter s'il vous plaît la dernière phrase? Oui, oui, maintenant ça va. Je dis que ça veut dire qu'il y a des centaines de milliers de gens qui gagnent des commissions à 5 ou 6 chiffres. Мгм. И сейчас это означает тот факт, что сотни тысяч людей зарабатывают комиссионные с пятизначными или шестизначными цифрами. Ok. Flora, vous entendez bien Julia ou pas? Лора, вы слышите переводчика? Da? Ouais. Ok. Donc oui, les perspectives, elles sont limitées. Il n'y a rien qui peut t'empêcher de gagner plus, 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 plus. D'ailleurs, ça fait partie de notre métier. On veut toujours plus, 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 plus. И перспективы, они не ограничены на самом деле, да, и они нам дают понять в том, что вы не ограничены в своих мечтах, вы можете достигать. К тому же всегда есть желание, мечта достичь все больше, больше и больше. Julia, enlève ta vidéo, please. Hein. Enlève ta vidéo. Окей, окей. Мгм. Ok. Ça va? On va voir. Мгм. Bon, on sait que cette industrie reverse, toute l'industrie de la vente directe reverse 200 millions de dollars par jour à des gens comme vous et moi. И вы знаете, что вся эта сеть, да, вся индустрия, она перераспределяет более 200 миллионов долларов в день. Ok? C'est énorme. Это огромное количество денег. Donc, 6e point, Итак, 6-й пункт. les voyages. Путешествия. Dans ce métier, tu voyages. Si tu n'aimes pas les voyages, il ne faut pas faire ce métier. Если вы любите путешествовать, то это профессия для вас. Если не любите, то не для вас. Ok? Parce que ici, tu vas voyager pour te former. Tu vas voyager parce que la compagnie va t'offrir des voyages. Tu vas voyager parce que ton réseau va se développer. Потому что здесь ты будешь ездить, тебе придется путешествовать по учебе, твоя сеть будет расширяться, тебе нужно будет ездить именно с этой целью, и твоя компания будет организовывать твои путешествия для расширения сети. Ok, les voyages font partie intégrante de ce métier. Si tu peux pas voyager, si tu veux pas voyager, il faut faire autre chose.
И путешествия составляют большую часть, значимую часть этой профессии. Если ты не хочешь, либо не любишь путешествовать, ну, это будет достаточно сложно для тебя. Alors moi, je le mets dans les qualités de ce métier, dans les avantages de ce métier, parce que j'adore les voyages. Лично я для себя этот пункт заношу в преимущество этой профессии, потому что лично я обожаю путешествовать. OK? Septième point, 7-й пункт. les valeurs. Ценности. Les valeurs qui sont véhiculées dans ce business. Ценности, которые представлены в этом бизнесе. OK? Qu'importe la catégorie des produits qui sont proposés par la compagnie. Речь даже не идет о категории продукции, которую представляет компания. OK? Ici, il y a des gens de toutes les religions, sexes, âges, couleurs, cultures, éducation qui rejoignent tous les jours cette industrie. Здесь, в этом бизнесе, люди любой религии, любого пола, возраста, цвета кожи, культуры, образования, они все каждый день работают в этой индустрии. D'accord? Il y a pas de sélection à l'entrée. Нет никакого разделения внутри по каким-то OK? принципам. Et les valeurs qui sont partagées ici, c'est la passion, le partage, l'amour, la pensée positive, l'amitié, la reconnaissance, le respect le respect de l'autre et l'éthique. И самые главные ценности, которые представлены в этом бизнесе, это страсть, это совместное участие, это любовь, это позитивное мышление, это дружба, это признание, признательность, это уважение к другому, это этика. OK? Mais aussi le travail, l'action, la discipline, l'engagement, la planification, le challenge, la détermination. Но к тому же нужно обязательно добавить, да, что это работа, это действие, дисциплина, участие, планирование, вызовы, определенность и так далее. OK? Et tout ça, ce sont des valeurs qui sont liées aux lois de succès qui sont universelles. И нужно сказать, что все эти ценности, они взаимосвязаны с законами успеха, которые едины во всем мире. OK? J'ai toujours dit parce que l'autorité dans notre métier, c'est le rêve. Et on Я, вс- réapprend. Ага. Vas-y. Я всегда говорил, что главная власть в нашей профессии принадлежит мечте. Et on réapprend à rêver. On réapprend à rêver et se donner. Et on ne reste pas sur un nuage. On se donne les moyens d'atteindre les objectifs les plus ambitieux. И мы снова учимся мечтать здесь, да, и мы даем себе, мы ищем, мы находим эти способы, чтобы достичь каждую нашу мечту, даже если она самая амбициозная, самая несбыточная на первый взгляд. OK? Ça, c'était les valeurs dans notre métier. Да, речь здесь шла о ценностях нашей профессии. 8e point, 8-й пункт la sécurité. – это безопасность. OK? Vous savez, il y a plein de gens qui cherchent plus de sécurité dans leur vie. Вы же знаете, огромное количество людей ищет, большое количество людей ценят безопасность в своей жизни. Pour beaucoup de gens, avoir du travail, c'est synonyme de sécurité. Для огромного количества людей иметь работу в жизни уже приравнивается именно к безопасности в своей жизни. D'accord? En 30 ans, j'ai jamais connu de moment sans travail. Вот за 30 лет у меня никогда не было периода, чтобы я остался без работы. J'ai quitté des compagnies, Я оставлял компании, et certaines se sont arrêtées pour différentes raisons, и некоторые останавливались, да, по каким-то разным причинам, mais je suis jamais resté sans travail. но я никогда лично не оставался без работы. OK? Et vous savez, quand on devient professionnel, c'est un autre thème, hein, mais quand on devient professionnel dans cette industrie, à partir de la minute où tu es, entre parenthèses, libre de tout engagement, des tas de compagnies te proposent de les rejoindre. И когда ты становишься, наконец, профессионалом в этом бизнесе, профессионализм – это немножко другая тема, но тем не менее, да, с того момента, как только ты понимаешь, что ты свободен от какого-либо обязательства,
То есть связано с твоим прошлым опытом, с твоей прошлой работой, огромное количество компаний предложат тебе присоединиться к ним. OK? Imaginez que jeunesse disparaît. Представьте себе, Женес исчезает. OK? Flora, qui est un professionnel dans ce métier, eh Вот bien, elle va recevoir des SMS, des messages, des coups de téléphone de dizaines et dizaines de gens qui vont lui dérouler le tapis rouge. И вот Флора, она сразу же, в тот же день, когда Женес закончит свое существование, получит сотни тысяч звонков, смс-ок, сообщений, и куча компаний перед ней развернут красную ковровую дорожку, лишь бы только вот она работала с ними. Я не говорит сотнистичечно. J'ai dit des dizaines, Окей, OK? да, десятки Non, смс. можно быть сотнистичен, не знаю. Какие все. OK? Qui le sait, да. Pourquoi? Parce que c'est un professionnel et que les professionnels, ben, ça court pas les rues, tout simplement. Почему? Потому что человек профессионал, она зарекомендовала себя, и она найдет свои применения своему опыту. OK? Et si Flora leur répond, non, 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 moi, stop, je me mets à la retraite, j'arrête, il y a des gens qui vont le dire, mais on te donne de l'argent, on te donne ceci, on te donne cela, il faut que tu viennes avec nous. И Флора, например, скажет, да, нет, все, я завязываю с этим, ухожу на пенсию, и они вам скажут, мы дадим тебе денег, мы дадим тебе то, дадим тебе это. OK? Ça fait partie de la sécurité dans notre métier parce que tous ceux d'entre vous qui sont déjà pros, vous êtes déjà pros. Les autres, dans 2 ans, 3 ans, 4 ans, vous allez devenir un pro dans ce métier. C'est-à-dire, vous allez devenir une personne qui a une valeur sur le marché considérable. То есть вот в этом и заключается уверенность и безопасность нашего бизнеса, да, то есть люди, которые являются профессионалами, которые присутствуют сегодня здесь, они это понимают, это уже стало частью вашей жизни. Те, кто новички, только начинают свои первые шаги, через 4-5 лет вы достигнете этого уровня, и вы поймете, что у вас тоже будет свой уровень ценности на рынке после того, как вы OK? станете профессионалом. Regardez ce qui s'est passé dernièrement avec le Covid-19. Посмотрите, что случилось со всем миром, да, в последние месяцы из-за коронавируса. Il y a des millions de gens qui ont perdu leur travail. Certains ont continué d'être payés, certains n'ont plus de revenus. Миллионы человек потеряли работу, некоторые, да, они остались без работы, некоторые получают до сих пор свою зарплату, но очень многие потеряли какие-то доходы. OK? Rien qu'aux États-Unis, on parle de 40 millions de personnes. Только в США, говорят, речь идет о 40 миллионах человек, которые лишились Sur работы. un pays, OK? Je suis В одной content только d'être dans, стране. je suis content d'être dans la bonne industrie. Pour nous, ça s'est pas arrêté du tout. И я очень доволен, что я работаю в нашем бизнесе, потому что в нашем бизнесе ничего не остановилось. OK? Pour la compagnie, le mois de juin, ça a été un mois record. Для нашей компании месяц июнь стал рекордным месяцем. OK, je vais pas m'étendre là-dessus, mais si quelqu'un cherche la sécurité, c'est la bonne porte. Я сейчас не буду распространяться на эту тему, но если кто-то ищет вот эту уверенность и безопасность в этом плане, да, то есть вот дверь для вас открыта. Je suis pas quelqu'un qui cherche la sécurité ou des garanties. Вот я лично, я не такой человек, который ищет уверенность или гарантии. OK, au contraire, ma vie, ça a toujours été une prise de risque constante. Вот лично для меня, да, моя жизнь показывает, что, в принципе, весь мой путь, он был усеян какими-то рисками. OK, la seule garantie qu'on ait dans la vie, c'est qu'un jour, on sera sur notre lit de mort. Вот единственная гарантия, которая есть у каждого из нас в нашей жизни, что наша жизнь никогда не будет закончиться на смертном одре. Et c'est pas négatif, j'adore cette idée parce que toute ma vie, cette idée m'a poussé à vivre le plus intensément possible. И на самом деле для меня это не негативная, не какая-то отрицательная информация, да, потому что эта мысль всегда подталкивала меня жить на полную, стараться делать максимум и чувствовать жизнь, насколько это возможно. OK? 9e point. Pardon? 9e point. 9e point? Point 9. No, 9-й пункт. Пункт номер 9. OK?
Il n'y a pas d'échec dans ce business. Нет неудач, нет поражений в этом бизнесе. Il n'y a pas d'échec, d'accord? Нет неудач. Dans une entreprise traditionnelle, trop de dettes, pas assez de clients, mauvaise gestion, ok, les autorités t'interdisent de continuer, banqueroute, etc. Ça, c'est un échec. В других компаниях долги, недостаточное количество клиентов. Niet, Julia, dans le business traditionnel, pas dans les… Oui, c'est pas dans le network, oui. В компаниях, Да. которые не являются частью сетевого маркетинга, многие ситуации могут породить неудачу. Да? Это долги, это недостаточное количество клиентов, это плохое управление, руководство не разрешает проводить там деятельность какую-то, банкротство может случиться, да, тогда это действительно проблема. Ok, dans le network marketing, les investissements, ils sont tellement faibles proportionnellement que c'est impossible de se retrouver en mode faillite. И в сетевом маркетинге в противовес, да, вот все эти инвестиции, они настолько маленькие, если мы сравним с предыдущим пунктом, то просто невозможно оказаться вообще на грани банкротства. Ok, bien sûr, des fois c'est long, il y a des gens qui s'arrêtent, mais s'arrêter, c'est pas un échec. Да, конечно, иногда люди заканчивают, да, не останавливаются, но это не означает потерпеть неудачу. S'arrêter, c'est pas un échec, c'est un choix qu'on fait, on arrête. Остановиться – это не неудача, остановиться – это выбор, который человек делает. D'accord? Mais si tu continues, j'aime bien dire, tu es condamné à réussir. Но если ты продолжаешь, я очень люблю эту фразу, то ты обречен на успех. Alors, des fois, c'est lent, des fois, tu vois pas de résultat, des fois, tu traverses le désert et il faut se remettre en question et se remettre en question et se remettre en question, remettre en question sa manière de travailler, sa manière de communiquer. Иногда это достаточно долгий процесс, да, это ощущение, что ты идешь сквозь пустыню, ты задаешь себе вопросы, что не получается, может быть, нужно сменить свой подход, свою манеру общения и так далее. OK? Mais il n'y a pas d'échec dans ce business. Но в этом бизнесе нет неудач. Donc, pour moi, c'est un point très positif. Для меня это очень позитивный момент. 10e point, 10-й пункт. anti-routine. Нет рутине. Il n'y a pas de routine. Et si tu te retrouves dans un mode routine, ça veut dire que tu ne fais pas ce qu'il faut. Рутины здесь нет. Если все-таки ты ощущаешь, что ты в какой-то рутине живешь, значит, ты что-то не то делаешь. Vous savez que la plupart des gens autour de nous, ils vivent dans une routine, c'est-à-dire c'est les mêmes heures, c'est le même travail, c'est le même endroit et c'est régulier tout le temps, ça revient, ça revient, ça revient de la même manière. Вы же знаете, что огромное количество людей вокруг нас живет в этой рутине, да, это одни и те же отработанные часы, одна и та же работа, одни и те же действия, и каждый день, из дня в день одно и то же. Ok, là, il y a des millions et des millions et des millions de gens qui se sentent mieux le vendredi que le lundi. Миллионы людей скажут вам, что они в пятницу чувствуют себя более счастливыми, чем в понедельник. Ok, tout simplement parce qu'ils sont, c'est réel ce que je vous dis, parce qu'ils n'aiment pas ce qu'ils sont en train de faire. Вы же понимаете, да, почему я это говорю? Потому что они не любят, им не нравится то, чем они занимаются. Parce qu'ils vivent dans une routine. Потому что они живут в этой рутине. Ici, c'est complètement anti-routine, c'est-à-dire que chaque journée sera différente. Здесь же никакой рутине даже речи быть не может. Здесь речь идет о том, что каждый день будет отличаться от предыдущего. Ok, chaque jour, tu peux rencontrer, tu fais des rendez-vous avec des gens différents. Каждый день ты можешь встречаться с разными людьми. Si tu commences à penser que ça, c'est de la routine, ça veut dire que tu as un problème dans ta tête par rapport à ce que tu es en train de faire. Если ты полагаешь, что вот здесь начинается рутина, значит, у тебя в голове какая-то зиждется проблема по этому поводу. Parce que même si tu fais 10 fois le même rendez-vous, Потому что даже если ты проводишь 10 раз одну и ту же встречу, ou 100 fois le même rendez-vous, или 100 раз одну и ту же встречу, parce que tu as ton entonnoir, parce que tu sais comment présenter ton affaire, потому что ты знаешь, как работать, ты знаешь, как представить твое ремесло, ok? En face de toi, c'est des gens différents, перед тобой всегда разные люди, avec des réactions différentes. с разной реакцией. C'est pas une routine, c'est très loin d'être la routine. Это не рутина, это очень далеко от того, чтобы быть рутиной.
D'accord? Donc, notre métier, il est très apprécié par ceux qui ne veulent pas faire et refaire les mêmes choses chaque jour. Итак, наша профессия очень ценится теми, кто не хочет делать изо дня в день одно и то же. D'accord? Rappelle-toi du thème de la liberté. Si tu es dans une routine, ça veut dire que tu oublies ta liberté. Не забывайте о термине «свобода». Если ты оказываешься, да, что ты работаешь в какой-то рутине, значит, ты теряешь для себя это понятие свободы. OK? 11e point. 11 пункт. C'est un apprentissage qui paye. Это обучение, которое вознаграждается. Vous savez, moi, personnellement, Yulia, il y a des apprentis en Russie, là. Les apprentis, oui, bien sûr. OK? Moi, quand j'ai commencé, quand je suis parti de l'école, je suis devenu un apprenti. М? Когда я закончил школу, я вот стал учеником, да, я стал стажером, можно сказать. On peut dire comme stagiaire, en fait, quand on fait le stage pour devenir quelqu'un. Da, ça ne s'appelle pas la même chose selon les pays. Мгм. C'est bon? Oui, oui. OK? Alors, le deal qui est fait, c'est que pendant 2 ans, 3 ans, 4 ans, on va t'apprendre un métier. То есть в течение там 2, 3, 4 лет тебя учат для того, чтобы ты занимался чем-то в будущем. Тебя обучают, тебя вкладывают знания. OK? Parfois, au bout de ces années, il y a un diplôme et OK, tu as acquis un métier. И иногда в конце этих лет обучения ты получаешь какой-то сертификат или диплом, да, и вот ты можешь работать. OK? Mais le deal, c'est que pendant toute cette période-là, on ne va pas te payer beaucoup. Но проблема заключается в том, что пока ты вот это все изучаешь, да, тебе не очень много платят. OK? Ou quelque part, la première année, c'est normal, la deuxième année, c'est moins normal, mais la troisième année, ça devient une arnaque. Иногда бывает так, что в первые годы обучения вот это, да, при компании, допустим, какой-то тебе платят еще более или менее, на второй еще чуть поменьше, ну, как бы жить можно, но в третьем это просто ужасно становится. OK? Почему ужасно? Une arnaque. Tu sais traduire une arnaque? Oui, oui, c'est comme... on triche avec ça, en fait. Oui, ну, тебя, ну, не то, что да, тебе не платят точно столько, сколько ты заслуживаешь, да. OK. Ce que je veux dire par là, c'est que tu as déjà appris beaucoup de choses, tu sais faire beaucoup de choses et tu rapportes à ton patron beaucoup plus que ce qu'il te donne. Ну, то есть я говорю о том, что да, что ты уже к концу этого обучения, ты реально научился всему, и ты приносишь своему работодателю, своему шефу намного больше, чем то, что он в тебя вложил уже, да, то есть ты ему очень много денег приносишь тем, что ты OK, работаешь. mais ça fait partie du deal, c'est généralement communément accepté dans le monde entier. OK? Ну, это на самом деле является частью вот этого процесса во всем мире, ну, такое случается, это правда. D'accord? Alors, dans le network marketing, allô? Oui, oui. Dans le network marketing, plus tu apprends, plus tu gagnes. В сетевом маркетинге все наоборот. Чем больше ты умеешь, чем больше ты получаешь знаний, тем больше ты зарабатываешь. Tu comprends? Et tes boss, ton upline, plus tu gagnes, plus ils gagnent. И ты понимаешь, да, что чем больше зарабатываешь ты, тем больше зарабатывают твои вышестоящие лидеры. Donc, eux, leur but, c'est de te transmettre le métier le plus vite possible. То есть для них, для этих лидеров, у них есть одна цель – вложить в себя, насколько возможно, это больше знаний, чтобы ты зарабатывала больше, чтобы они зарабатывали больше. OK? Mais en clair, aujourd'hui, les compagnies reversent tellement d'argent que la plupart du temps, moi, j'ai vu des nouveaux qui démarrent dans notre métier qui, au bout de 2 mois, 3 mois, gagnent des sommes qui dépassent même leur salaire parfois. Но сейчас происходит так, что новички, даже когда они приходят только в это ремесло, они за первые какие-то свои периоды, они зарабатывают столько, что они окупают трижды, да, те средства, допустим, которые были бы в них вложены. OK, donc c'est un apprentissage qui paye beaucoup. Это то обучение, которое на самом деле хорошо оплачивается, которое хорошо возвращается в денежном отношении. 12e point. 12 пункт. 12e, et ça, c'est très important que vous preniez conscience de ça parce qu'il y a plein de gens qui n'ont pas conscience de ça.
И очень важно, чтобы вы поняли этот 12-й пункт, потому что очень многие люди не понимают до конца, о чем идет речь. OK? C'est quoi? C'est le meilleur deal que tu puisses faire. Это наилучшая сделка, которую ты можешь совершить. Attends, je ferme parce qu'il y a les cloches. Il y a les cloches qui sonnent. Часы звонят. On les entend quand même? Слышно колокол? Non. Non? Ça va? OK. Non, ça va. Alors, le meilleur deal que tu puisses faire. Итак, лучшая сделка, которую ты можешь совершить. Imaginez la chose suivante. Представьте следующее. On va dire un boulanger, d'accord? Un boulanger, un представьте simple себе, boulanger. Обычный булочник, да, мелкий предприниматель, обычный булочник. Il sait faire son pain, OK? Он умеет печь хлеб, Il sait faire, il connaît son métier, il fait du pain, OK? он знает свое ремесло, он печет хлеб. Ça peut être un restaurateur, ça peut être un horloger, ça peut être n'importe quelle profession. Это может человек из ресторанного бизнеса быть, это может быть часовщик, вообще не важно кто. Il y a un partenaire qui vient le voir et qui lui dit la chose suivante. Вот приходит к нему партнер и говорит следующее. Tout ce que tu as à faire, c'est de faire ce que tu sais faire. Все, что ты должен делать, это делать то, что ты умеешь. Je m'occupe de la gestion de ton affaire. Я займусь управлением твоими делами. Je m'occupe des livraisons, Я буду заниматься доставкой, de la comptabilité, бухгалтерским учетом, les employés, сотрудниками, le développement de la clientèle. развитием клиентской базы. OK? Je m'occupe de tout. В общем, я занимаюсь всем. Je te fournis même les matières premières. Я тебе даже сырье буду предоставлять. OK. Tout ce que je te demande de faire, То, что я тебе попрошу сделать, c'est de former les autres à faire ce que tu fais. это обучать других делать то, что делаешь ты. Et en plus, И кроме того, en plus de ça, sur ce qu'ils vont faire eux, je vais te commissionner. и я буду получать комиссионные за то, что они будут делать. Si ça marche, si tu te développes, je vais investir moi, je ne te demanderai pas d'investir. И если будет хорошо работать, я тебя даже инвестиции не буду спрашивать. Je ne sais pas si vous comprenez la relation avec ce que vous êtes en train de faire aujourd'hui. Я не знаю, понимаете ли вы вот эти все взаимоотношения, которые у вас есть на сегодняшний день. Parce que quand tu t'es enregistré à Jeunesse, Потому что когда ты зарегистрировался в Jeunesse, tu as initié un partenariat. ты начал партнерство, ты вступил в партнерские отношения. OK? Et ce partenariat, И это партнерство, c'est celui-ci. Voilà le type de deal que tu as fait avec Jeunesse. вот этот тип сделки, который ты заключаешь с Jeunesse. La compagnie, elle te dit, tout ce que tu as Компания à тебе faire, говорит, tout ce que tu as besoin de faire, c'est de parler aux gens et développer ton réseau. все, что тебе нужно делать, это просто разговаривать с людьми и развивать свою сеть. Si tu as 5 personnes dans ton équipe, Вот у тебя 5 человек в твоей команде, ils vont recevoir les produits, они будут получать продукты, ils vont recevoir leurs commissions, они будут получать свои комиссионные, OK? Ils vont recevoir de la formation venant de la compagnie, они будут получать обучение, проходить обучение в компании, OK? Et ils vont pouvoir développer leur affaire de la même manière que toi. и они смогут развивать все это дело точно так же, как делаешь ты. Si tu en as 500, Если у тебя их 500, c'est la même chose. все то же самое. Et si tu développes un réseau avec 50 000 personnes, И если ты развиваешь сеть с 50 тысячами людей ou 500 000 personnes, или 100 тысяч людей, on ne va pas te demander d'investir. On va s'occuper de tout. компания не будет тебя просить инвестировать, вкладывать что-то. Компания займется всем. Le développement international, Международное развитие, la légalité, законность, легальность, la logistique de livraison, логистика и доставка, les licences des produits, лицензии продукции, le site internet avec toute sa technologie. интернет-сайт со всеми их технологиями. On va organiser des grands événements.
Компания будет организовывать большие мероприятия. On va organiser des incentives, des récompenses, des voyages. Компания будет организовывать различные вознаграждения, различные путешествия. On va lancer de nouvelles promotions. Будет заниматься запуском новых промо-акций. On va faire de la recherche pour sortir des nouveaux produits, Будет заниматься исследованиями, чтобы выходили новые продукты. etc., etc., etc. Tout ce que tu as besoin de faire, toi, c'est de te de développer ton réseau. И так далее, и так далее. Все, что тебе требуется, это развивать свою сеть. Est-ce que vous pouvez faire un meilleur deal ailleurs? Вы в каком-нибудь другом месте можете совершить лучшую сделку, чем это? Vous comprenez? C'est le meilleur deal, le meilleur arrangement que vous pouvez faire avec n'importe qui au monde. Personne te dira, te proposera un deal comme ça. Это самая-самая-самая лучшая сделка, которую вы можете совершить в мире. Вообще никто больше не предложит вам более выгодных условий для такого. Voilà l'avantage du network marketing. Вот преимущество сетевого маркетинга. Et le dernier point, c'est que nous sommes dans une industrie, un monde qui est en pleine révolution, en plein changement. Ну и последний пункт, 13, это заключается в том, что мы находимся в постоянном изменении, в постоянной эволюции. Vous savez, depuis 15 ou 20 ans, Internet a amené un changement radical dans le monde de la vente directe. Вы же понимаете, за последние 15 или 20 лет интернет коренным образом изменил вообще мир прямых продаж. Okay? Les coûts de fabrication, ils ont été divisés par 10. Стоимость производства, она уменьшилась в 10 раз. Donc, le rapport, qu'est-ce que ça a donné à nous, à vous? Eh bien, ça a créé le fait que les compagnies de vente directe, avant, elles commissionnaient autour de 28%, elles redistribuaient autour de 28% de leur chiffre d'affaires. Maintenant, elles redistribuent autour de 55% de leur chiffre d'affaires. Что это дало нам и что это дало нам? Раньше, если комиссионные составляли примерно 28% товарооборота, то сейчас они составляют 55%. OK? Et voilà, mes amis, tous ces arguments, ils m'ont amené à avoir la conviction qu'on est dans le plus beau, le plus excitant, le plus respectable métier du monde. Итак, друзья мои, в общем, все вот эти пункты привели меня к осознанию, к убеждению в том, что мы с вами работаем в профессии самой прекрасной, самой волнительной и самой уважаемой в мире. OK. Bien sûr qu'il y a d'autres beaux métiers, hein. Il y a des gens qui s'occupent des enfants, il y a des très beaux métiers respectables. Конечно же, существуют другие профессии, где люди совершают потрясающие вещи, люди, которые работают с детьми и занимаются другими хорошими делами. Mais celui de networker, il est d'autant plus beau qu'on peut le partager. On peut le partager. C'est un métier qui est tourné vers les autres, avec un potentiel infini. Но именно профессия в сетевом маркетинге заключается в том, что вы можете делиться этим всем, да, что все, что вы делаете, оно направлено на других и представляет и вам, и им бесконечный потенциал действий. Okay? Il offre un potentiel infini, il offre une extrême liberté et il s'adresse absolument à tout le monde. И это предоставляет бесконечный потенциал, дарит свободу, невероятную, неограниченную свободу и обращается ко всем.